а не чтобы побеждать, а чтобы было весело. Что это значит? Весело это, ну... Весело это... Это когда... Короче, как же сказать? Я лучше тебе спою. Весело, значит, дружба возникла между тобой и мной. Станем кувыркаться, мы прыгать и играть на глубине морской. Весело, значит, рвутся снаряды, бомбы взрываются, бамс. Все разбегаются в страхе, вот что... Антон, то, о чем ты поешь, совсем не весело. Вот смотри, как нужно. Если мы вместе, весело. Ну нет, эту чушь я повторять не стану. Брось, давай я тебе помогу. Если мы вместе, весело очень будет тебе и мне. Попробуй. Станем кувыркаться, мы прыгать и плясать в море на глубине. Постой, со мной происходит что-то странное, будто щекотно внутри. Я не болен? Что ты? Когда весело, так и должно быть. Тогда ладно, давай петь дальше. Давай. Весело с другом бегать по лугу, с другом досуг делить, жизнью наслаждаться, на песке валяться, весело значит дружить. Ха-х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 а. Вот как, измена!